Меня зовут Семен Аранбаев. Я принадлежу к маленькой этнической группе народности, которую со времен Тимурлана называют бухарскими евреями. У нас есть свой язык и одежда, искусство и культура, музыка, поэзия, театр. Территория нашего места проживания измеряется ходом мировой истории и простирается от стран Центральной Азии до стран Европы, Австралии, Америки, Канады и государства Израиль. В нашу память на генетическом уровне впечатались египетское рабство, договор Моисея с Создателем, божественные скрижали с 10 заповедями, первое и второе разрушение храма и бесконечная черная вереница дней попыток нашего тотального уничтожения. Уже давно и безвозвратно исчезли с лица земли могущественные народы и цивилизации. А мы все еще продолжаем наше нескончаемое движение, данное нам Мессией, неся в себе культуры и языки ярчайших этносов, которые, упав на благодатную почву, засияли новыми красками. Как и у многих народов, у нас есть свои герои и личности, благодаря которым живы наша вера и память, честь и достоинство. Они, как маяки во время шторма, освещают нам путь, ведя наши корабли к заветной цели. Одним из таких маяков для нас был и остается Эдуард Никталов. Уже много месяцев я размышляю об этом человеке. Жизнь его оборвалась трагически, отозвавшись пронзительной болью в сердцах тысяч людей. Много мнений и рассуждений довелось мне услышать в первые дни после гибели Эдуарда. Все нью-йоркские газеты и журналы словно соревновались, придумывая сенсационные заголовки статей о его смерти. В процессе создания фильма, встречаясь с людьми, которые лично знали Эдуарда, в
В моем сознании все отчетливее и отчетливее проступал образ человека, судьба которого повергла меня в глубокие раздумья. О них я и хочу сегодня поделиться с вами. Сэм Эро, Ulama Pictures представляет фильм Семена Аранбаева «Эдуард Никталов». Так кем же был Эдуард Никталов? Любимцем фортуны, удачливым бизнесменом, бескорыстным филантропом, верным сыном и братом, заботливым отцом, прекрасным мужем, настоящим другом, признанным бухарско-еврейским лидером, каким образом все вышеперечисленное умещалось в нем одном и гармонично уживалось в делах и поступках? Я задаю себе в 100-й раз вопрос: какие истоки и события сформировали Эдуарда Никталова и сделали его неповторимой личностью? Почему им по сей день восхищаются старики, молодые, подростки и маленькие дети? Эдик родился в 1957 году, 11 августа, в семье Рахмина Никталова и Доры Абрамовой, когда молодая семья жила в узбекском городе Андижане. Вслед за Эдиком появились на свет Лёва и Люда. Родовые корни Никталовых и Абрамовых были знамениты и знатны тем, что среди многих своих соплеменников они отличались образованностью и меценатством, религиозностью и предприимчивостью, филантропством и исключительной порядочностью. Фамилия Никталов происходит от словосочетания двух таджикских слов «нек» – добрый и «толе» – древо, и ее можно обозначить как род, несущий добро. Прапрадед Эдуарда Никталова, Рахмин бен Моше Никталов, был известным учителем-маламедом. В течение своей жизни воссоединил многие еврейские семьи, брал попечительство над детьми-сиротами и бедными людьми, помогал молодым парам обрести семейное счастье. Его жена Бону Калантарова
вырастила и воспитала многих еврейских детей, брошенных на произвол судьбы, потомки которых до сих пор хранят образ этой светлой и праведной женщины. Прадед Эдуарда Никталова, Сион Никталов, был удачливым бизнесменом и человеком богобоязненным, постоянно помогающим ешивам и синагогам. Известно, что все вышеупомянутые предки Эдуарда погребены в городе Иерусалиме на еврейском кладбище Ар-Азатим. Семья Рахмина Никталова в поисках своего еврейского счастья переезжала из одного города в другой. Андижан, Самарканд, Алма-Ата. А затем и Ташкент были городами, где начал формироваться характер Эдика. Я всматриваюсь в выцветшие фотографии тех лет. Вот Дора, мама Эдика, красивая еврейская женщина, открытое светящееся лицо, умные проникновенные глаза. Она с ранних лет научила своих детей доброте, отзывчивости, чуткости и внимательности. Школьные друзья Эдика и соседские мальчишки по махале часто приходили к нему домой, зная, что мама Эдика, тетя Дора, всегда будет рада им, накроет на стол, даст дельный совет, поможет решить их детские споры и проблемы. Рахмин, отец Эдика, человек энергичный, острого живого ума, предприимчивый, любознательный, строгий и очень требовательный. Воспитал в детях любовь к Торе, к труду, ответственности за свои поступки и заботу о ближних. В доме Рахмина и Доры Никталовых чтили еврейские традиции и отдавалась дань уважения памяти далеких предков. Эдик впитывал в себя уроки, которые преподносила ему семья, улица и школа. Жизнь его была заполнена спортом, учебой, играми. Друзья и ребята постарше любили и уважали Эдика за обостренное чувство справедливости, смелость, щедрость и умение всегда держать данное слово. Однажды Рахмин принес домой старый будильник, открыл заднюю крышку и объяснил своим маленьким сыновьям устройство его механизма. К тому времени он руководил цехом по ремонту часов. Эдик со своим братишкой Левой, запасшись инструментами, увлекся ремонтом будильников, а позже и сложнейших часов. Игра в ремонт незаметно переросла в нечто большее. Эдик быстро научился находить поломку в часах. Под его умелыми руками даже самые безнадежные, уже не подлежащие ремонту часы вдруг начинали оживать и отсчитывать новое для себя время. Этот процесс приносил Эдику неизведанную радость и огромное наслаждение. Процесс вдыхания своей энергии в окружающий его мир, в окружающих его людей. Этот процесс в конечном счете станет главным кредо его жизни. В
1972 году в семью Рахмина Никталова пришла беда. От тяжелой болезни скоропостижно скончалась жена Дора. В тот горестный год Эдуарду исполнилось 15 лет. Он разом из мира детства оказался в мире взрослых. Ответственность за отца, сестренку и братишку превратилась в ежедневную потребность. Со смертью матери Эдик как будто перенял у нее эстафету с забот и тревог о своих домочадцах. Он перешел в вечернюю школу, стал больше времени уделять братишке и сестренке, часто помогал отцу в часовом цехе и стал его настоящей опорой во всех его делах и начинаниях. Мама, мамочка, мама. Теперь она приходила к нему только во сне. Он протягивал к ней руки, а она, молча улыбаясь, смотрела ему в глаза и уходила в распахнутые, незнакомые ему двери, за которыми шумела листва, пронизанная несказанным светом. Репатриация евреев в Израиль из Советского Союза началась в начале 70-х годов. Рахмин и его вторая жена Светлана Кандова, родители Рахмина, а также его братья, решили переехать на постоянное место жительства Эрец-Исроэль. Все, кто эмигрировал в 70-х, помнят и ЧОП, и Брест. Первыми уехали Эдик с больным дедушкой Мурдахаем и бабушкой Фрихо. Дорога в землю обетованную не близкая. В Варшаве у них была пересадка, на которую дали всего 15 минут. Но и за это время Эдик успел перенести множество баулов и переправить на платформу своих бабушку и дедушку. Только через несколько дней после приезда в Израиль он узнал, что папу с семьей и его братьев советские власти задержали на границе. А недели позже на руках у Эдика скончался дедушка Мурдахай. И началась его борьба за воссоединение с семьей. Я смотрю на фотографии 17-летнего Эдика и думаю, как бы сам повел себя в этой экстремальной ситуации. Смог бы я писать ежедневно письма в Кремль, воевать с бюрократической машиной советов, найти правильных и нужных людей для вызволения отцовской семьи и его братьев, при этом ежедневно работать, чтобы содержать себя и убитую горем бабушку. Духовные ценности, вошедшие в нас с детских лет, определяют наше земное движение в поступках. Так формируется наш характер, а судьба уже сама ведет нас к выполнению
предназначенной свыше миссии. Героические усилия Эдика увенчались успехом, и в 1974 году в городе Вене состоялось воссоединение семьи. Прожив какое-то время в Италии, семья Рахмина Никталова получила разрешение на постоянное место жительства в Соединенные Штаты Америки. Город Нью-Йорк стал родным домом для прибывших эмигрантов из Средней Азии. В один из мартовских дней 1980 года произошло главное событие в жизни Эдуарда. На одной из вечеринок он встретился с Мариной Софиевой. Они полюбили друг друга с первого взгляда. В июне 80-го родители сыграли им пышную свадьбу.